Всем здорово, друзья. Выходные настали, ну и нужно отдыхать. Вон там горит костерочек. Набросали чуть дровишек. Фискарик он лежит. Топор фискарс. В общем, с костром я немножко подустал тут. Сначала он не горел, а потом он у меня... Я его и ватой, огненными перьями, и огнем сначала пытался разводить. Затем я его пробовал зажигалкой просто и огненными перьями. В конце концов я просто на это все забил, взял горелку и просто пошел, разжег горелку. И так вот, честно, так намного проще, чем что-то вот тут вот пытаться делать, потому что когда пытаешься что-то делать с помощью огнива и ваты без особого опыта, ну это может получиться разве что где-то в очень закрытом пространстве. Там в каком-нибудь гаражике или еще где-нибудь. Хотя кто в гараже ждет костер? Ну так, если только проверяют работоспособность нового огнива. И, ну, я так иногда делаю. В общем. Ну, разжег. Пару чурок сжег. Горит как. Даже вот сидишь, я сижу от него в довольно большом расстоянии. И тепло, которое от него исходит, прям чувствуется. Я уже дымом надышался, провонялся им. В общем, ну пипец полный. Там картошечку разжигаю, ну картошечку разжигаю. Там у меня картошечка запекается. Я вообще сижу на лопате, которую я сюда притащил, для того, чтобы, если что-то пойдет не так, он сильно разбушуется, потушить его. Но лопата мне пригодилась больше не для того, чтобы тушить костер и что-то копать, а больше для того, чтобы на ней, как вы видите, я лежу на лопате. Ну как, точнее, у меня 5-я точка на лопате, а остальная моя часть как бы на черенке, и вообще я вот много готовлю. Могу так, могу полулежа. Ну, костерок он так, с переменным успехом, то горит, то не горит. Но, что могу сказать? Это видео не про какое-то выживание там или что-то другое. Это вот видео просто вот про атмосферу, когда сидишь и отдыхаешь перед костром. То есть, когда ты набегался, что-то там делал с ним, пытался его разжечь, он у тебя не горел. Ну, не всегда так, когда вот, в общем, ты просто интенсивно колол дрова. Те, кто часто работает с костром, меня поймут, потому что дрова сухие, там, ель, береза, они просто как порох сгорают. Ну и вот на примере этих дров я сейчас закину туда последние чурки, картошечка запечется, и можно будет посидеть, перекусить картошечкой. То есть, ну, от костра все равно еще будет довольно долгое время исходить тепло от его углей, но уже не такое, конечно же. Но все равно на это на нас не влияет, на наше настроение. Нам главное отдохнуть, ребята. Все. Всем пока.